Вот мы наконец добрались до этой ситуации, когда одна из тех девушек, про которую я говорил, это Дарья, несмотря на то, что мы давно уже не имели никаких отношений, просто друзьями были, познакомила меня со своей подругой, на которой я чуть не женился. Ее звали Надежда. И сколько было приятного, столько же и неприятного в наших отношениях. Начнем с приятного. Уж извините, но поскольку это дневник, то я буду рассказывать и о неприятном. Когда я развелся с Мариной, у меня было несколько женщин, но это было все однопалочный секс, как я называю, на одну палку. И мне хотелось серьезных отношений. Я начал регистрироваться на всяких сайтах типа Мамба, Шмамба, там, Love Planet. И однажды Дарья, увидев там мою анкету, удивилась. А ты, говорит, что здесь? Ты же женат. Она не знала, что мы с Мариной уже более полугода как в разводе. Вы, говорит, для нас были вообще для всех эталоном отношений, но поскольку мы действительно скрывали наши проблемы, мы их красиво вуалировали своим эффектным появлением везде, все думали, что это эталон отношений вообще семейных. И все 7,5 лет нам просто завидовали дико. Вот без ложной скромности. Кто меня знает, не даст мне соврать, а кто не знает, флаг вам в руки не верьте. И она сказала: послушай, ну да, жалко, конечно, но у меня есть девочка для тебя. Моя коллега. Дала мне ссылку на ее анкету, та тоже искала на том же самом сайте себе партнера. В принципе, на лицо сначала и по фигурке, и все это мне она понравилась. Мы с ней договорились встретиться, встретились, поехали в ночной клуб. Поиграли там на бильярде, выпили немного, и я ее проводил. Приехав домой, я сделал некоторые выводы. Девочка оказалась эрудированной, умной, действительно, вот, что называют, умная девочка. Ну, действительно, я чувствовал в ней большой потенциал, и я понимал, что эта девчонка далеко пойдет. И получилось так, что когда я начал с ней вот это вот первое время общаться, секса у нас несколько дней сначала не было, и поэтому я не понимал, думал, что по внешним признакам буду судить. Оказалось, хорошей, симпатичной девчонкой, и я подумал, что в принципе почему бы не замутить с ней серьезные отношения, и начал смсить ей. Начали смситься так, что дошли до того, что в принципе она говорила мне, что я к тебе приеду, только ты презервативами запасись. Не готова была она тогда залетать и так далее, но мне и не было нужно это тогда. Я переживал такой момент в своей жизни, что было не до детей тогда. После Марины еще вот этой, всех этих склок. И получилась такая ситуация, что она когда ко мне приехала, как раз вот я говорю, я снимал квартиру на 3, то есть я в одной комнате, а в другой комнате мои родственники, молодая пара. И
Что поделаешь, пришлось приглашать ее, конечно же, в эту квартиру, так как она жила с родителями. Но когда я пригласил ее к себе, естественно, оказалась она очень, знаете, немножко сейчас самотерюсь, но это про таких вот женщин, злоебучая, ну, бешенство матки. У девочки было огромное бешенство матки. Трахалась она как кошка. Мы в первую ночь, ну, наверное, раз 11, это 100% я могу вспомнить. Больше я уже не помню. Потому что 11 раз я помню, у меня даже под каждое подмывание была маленькая такая полотешечка. И их было ровно 11. Когда они закончились, я дальше уже не помню, сколько раз я бегал в душ. Мне из Китая привезли такую большую стопку маленьких полотешечек, кухонных таких, для рук. Их было ровно 11. Почему я и запомнил, что эта цифра была 100%. Имела она меня по полной. Это вот одна из немногих, кстати, девушек, которая могла меня столько на себе продержать. Обычно один секс и спать или там разбегаться и так далее. Мало кто мог меня на себе, действительно, чтобы я хотел ее и хотел. Я сейчас вспоминаю сразу вот эту Анечку, стриптизершу. Ее на протяжении всех этих месяцев нещадно просто. У нее не речь. И вот эта Надежда начала свои отношения со мной вот таким вот диким, безудержным сексом за эту ночь. Даже не до ночи, потому что мы где-то часов в 10 только закончили утра, и ей уже нужно было ехать на работу. Она говорит, я и так уже немножко подопоздала. Я не отпускал ее, я не хотел отпустить, потому что я думал, что такой секс это просто нельзя было останавливать. И когда я ей предложил после этого секса, вечером забрал ее с работы, подъехал за ней, говорю, слушай, а давай вместе жить. Она говорит, нет, я пока не готова, и ты пока, наверное, не готов к тому, чтобы со мной жить. И она очень долго мне, вот тут сейчас пойдут неприятные, конечно, вещи. Для кого-то они, кто-то скажет, да на что тут обращать-то внимание, собственно, если там влюблен, какая тебе разница. Да ни хрена, ребят. Это в первые дни. Пока тебя с голодовки трахают, это может быть и не влияет. Но когда живешь с человеком и постоянно вот это вот начинаешь ощущать, знаете, это больно бьет по самооценке и мешает отношениям. Так вот, первый момент, который меня в ней, потом уже позже я заметил это, когда она в моей машине просто уснула. Она дико храпит, ну до безумия дико. Так, чтобы храпела женщина, я никогда не слышал. Второй момент, который у нее меня сразу начинал с первых уже дней, я сначала-то не обратил внимания, а потом начал замечать, что у нее глаза, лупоглазие небольшое, и когда она смотрит пристально куда-нибудь, она очень сильно яблоко глазное так вот аж прям аж выпячивает. Это тоже дает такую неприятную нотку. Дальше я обратил внимание, что у нее жуткая плоскостопие. Я уже не говорю о целлюлите, естественно, уже тут это уже потом плюс ко всему сыграло уже, да? Как бы так-то, может быть, я не обращал бы на это внимания. Фигурка-то стройная. Но здесь просто все к одному. Но самым страшным моментом, когда я начал уже совсем уже думать о том, что ну куда, это же совсем уже некуда. Это то, что однажды, первую ночь, когда мы трахались, то она бегала, подмывалась, и в принципе я этого не замечал. Но спустя какое-то время
Я начал замечать, что у нее жутко воняет из влагалища селедкой. Жутко, друзья мои, вы просто... Это невозможно просто терпеть. Когда вот это все, понимаете, когда селедкой воняет, когда плоскостопие, целлюлит, лопоглазие, храп. Я не мог это терпеть. Но получилось так, что она сама это знала, в принципе, что у нее воняет, и она старалась часто подмываться. И держала меня, в принципе, тем, что очень хорошо отсасывала, очень хорошо трахалась. Меня это, в принципе, какое-то время держало. Хотя и ей я изменял, потому что понимал, что это отношения какие-то дурацкие между нами. Мне еще было неудобно, я человек такой, что когда меня какими-то маленькими обязательствами такими обяжут, свяжут, да, я начинаю себя чувствовать как бы несколько обязанным. А что произошло? Она уже там объявила своим родственникам, что вот у нас серьезные отношения, там чуть ли не до свадьбы. Познакомила меня со всей своей родней, которая только возможно, с братьями, с сестрами, с подругами. И мне уже не хотелось быть подлецом в ее глазах, чтобы взять ее и бросить. Поэтому я придумал одну маленькую аферу, там потом о ней дальше пойдет речь. Вот. Ну, вот с этой вот надеждой, собственно говоря, единственных приятных моментов было, это то, что она очень профессионально, скажем так даже, классно отсасывала и трахалась. Это все, что было в ней нормального. Все остальное жуть жутейшая. И сейчас я расскажу вам про одну из проституток, которую я подцепил во время наших отношений с Надеждой.